Здравствуйте, я буду снимать видео, где я буду показывать, как делать кораблик. Вот, я уже свернула бумагу напополам, вот так. И давайте начнем. Угол нужно свернуть вот так. Потом раскрыть. Свернуть, раскрыть. Так, опять свернуть вот так. И второй угол точно так же. Вот. У нас вот так получилось. Вот. Вот так. Загибаем края вот таким образом. И второе нужно закрыть. Вот. Вот. Я края закрыла. Теперь с другой стороны буду делать так же, вот так вот с этой стороны и вот с этой сделала. Вот, мы загибаем опять края, загибаем просто. Мой канал называется Gigi Brand. Вот. Открываем. Вот так. Открываем. Вот так. Вот. И вот так загибаем. Чтобы вам это понятно было, как это делать. Я показала. Вот так и загибаем вот этот край. Переворачиваем. Тоже загибаем этот край. Вот. Вот так сворачиваем. Ну, конечно, открываем. Вот. Открываем вот здесь. Вот здесь открываем. Свернули вот так. И получился у нас кораблик. Вот. Открывать вот так края не надо. У нас вот так получился кораблик с парусом. Вот и все. Пока-пока. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал, ставьте лайки вверх и пишите комментарии снова. Пока!